Всем привет! Я думаю, многих достал уже скрип дверей. Покажу, как устранить это дело. Вот что у нас скрипит. В общем, в основном вот это место и везде здесь вот. Для этого мы берем кусок обычного мыла и начинаем им тереть все вот эти вот штуки. Вот эту в основном. Здесь тоже можно пройтись. Конечно, без камеры это все делается более аккуратно, так как я просто покажу. В общем, все. Ну, вы поняли, скрипа больше нет. То же самое со всех сторон, на всех дверях, и все. После этого тишина в машине неописуемая. Всем пока.